Друзья, приветствую вас, утренний обзор. Вчера был целый шквал событий, новостей, решения ФРС по ставке, выступление Байдена и его точка зрения о российском президенте. Так, но ФРС сохранил ставку, на самом деле это было более чем ожидаемо. Вероятность того, что ставку будут повышать, на текущий момент она была, с моей точки зрения, крайне мала. Я об этом до вашего сведения доводил информацию. Ну, а относительно того, чтобы ее еще снижать, то тут уже снижать ее просто нельзя. Так, помимо этого, вышла статистика вчера насчет объема строительства новых домов. Значение оказалось ниже прогноза и ниже предыдущего значения. Но с моей точки зрения здесь ничего страшного нету. Потому что на текущий момент рынок недвижимости очень сильно перегрет. И пока не произошли вот эти снижения значений ниже миллиона, 1 200 000, я думаю, здесь ничего страшного не происходит. То есть идет просто обычный коррекционный откат. Но, с другой стороны, надо четко понимать, что рынок недвижимости находится в перегретом состоянии, как и многие другие рынки, и коррекция очень сильная, очень резкая, как в 2008 году, она может произойти очень быстро и внезапно. Что касается сегодняшнего дня, сегодня ответный удар от ЕЦБ ФРС и в 15:30 важная статистика Соединенных Штатов, которая касается безработицы. Вот еще такая интересная статья на Mail.ru, она была опубликована 2 дня назад, как-то прошла она мимо меня. Экономисты констатировали завершение рецессии в России. Если вы считаете, что рецессия в России завершена, то под видео напишите, пожалуйста, свою точку зрения. Ну и сегодня, конечно же, вот такое событие, 18 марта. Возможно, вчера вот этот ход Байдена, ответ интервьюеру по поводу российского президента, он был как раз приурочен к тому, что на следующий день такое событие. Так, друзья, но опять же, вот, переходя к западным событиям, к западным новостям, речь Пауэлла оказалась очень глубинной. То есть, в принципе, он и до этого обозначал, что ФРС не будет предпринимать никаких мер по сворачиванию до полного восстановления экономики. Сейчас у него достаточно позитивные в целом ожидания и по снижению безработицы, и по экономическому росту. И поэтому вчерашнее выступление Пауэлла и решение по ставкам, оно, несомненно, оказало весьма позитивное влияние на фондовый рынок. Так, ну вот еще одна новость по поводу срока уплаты налогов Соединенных Штатов и по поводу подачи налоговых деклараций. Здесь передвигается срок с середины апреля на середину мая. Таким образом, они страхуются от того, чтобы не произошел в апреле обвал рынков. С моей точки зрения, именно когда я предполагал, что в апреле может случиться коррекционное движение вниз, очень сильный даже обвал, я вот опирался именно на данные по ежегодному подаче деклараций и уплаты налогов окончательной в Соединенных Штатах. Ну и, соответственно, власти США, видимо, этот риск тоже приняли во внимание и передвинули то, что касается окончательной уплаты налогов и подачи деклараций, на середину мая, для того, чтобы не спровоцировать никакое негативное движение на рынках. Так, друзья, ну вот вчера возникали вопросы, мне писали письма, я на них по мере возможности отвечал, там по Гонконгу были письма. И потом вот эта новость, которая вышла относительно заявления Байденом, его мнения о российском президенте. Но я считаю, что эта новость, она вполне как бы трендовая. То есть он по сути сказал то, как они считают на самом деле. И с другой стороны, то есть здесь ничего такого инновационного нету. То есть они как давили, так и будут давить. Резких движений особо они предпринимать, я думаю, не будут. Так, ну вот далее была у меня идея по Сбербанку. Сейчас мы посмотрим, как она будет, не будет продолжать свое развитие. Вот, но я вышел, я закрыл позицию, там небольшая прибыль у меня получилась по Сберу. Так, ну вот переходя к графикам, стоимость морского фрахта Baltic Dry, она подходит к критичному значению. Соответственно, если здесь возникает пробой 2100 и дальнейшее движение наверх, это будет говорить о том, что будет усиливаться еще больше давление инфляционное. Далее китайский фондовый рынок, дневной таймфрейм. Здесь позитивное движение, пробитие
вот этого верхнего диапазона 5100. Соответственно, если закрепляется выше этого значения, весьма вероятно в ближайшее время разовьется движение наверх. Первая цель 5300. Так, друзья, далее NASDAQ, дневной таймфрейм. Вчера движение, которое развилось на разворот и на падение, оно было завершено. Таким образом, если не будет отката и пробития 13140, то у нас отсюда ждет движение, цель которого сходить в район 14 тысяч. Ну, 13900, 13950. Так, далее американский фондовый индекс SFD на фьючерс S&P. Сегодня уже был взят очередной максимум. Но смотрите, здесь ситуация развивается таким образом, что если возникает какое-то коррекционное движение вниз, и это движение приводит к пробитию 3900, 3920, то мы уходим и достаточно быстро в район 3800, 3820, вот сюда вот. Поэтому здесь нужен либо рывок, либо вот эта консолидация, она приводит в ближайшие неделю-две к коррекционному откату вот в этот диапазон. Что касается сегодняшнего движения, у нас есть уровень 3950. Если этот уровень не пробивается, не начинается под ним проторговка, то вот это все движение вниз, которое здесь наметилось, оно будет откупаться и будут последующие задерги наверх. Так, далее индекс доллара, дневной таймфрейм. Ну смотрите, никак он не уходит от сильного уровня 91,5. Ну просто никак не дают ему ни вверх, ни вниз нормально развить движение. Сегодня выступление ЕЦБ. Вот, и на фоне этого выступления вполне может произойти разрыв шаблона и выход из нового диапазона, который здесь сформировался. Это 91.35, 91.58. Переходя к часовому таймфрейму, весьма вероятно, что все-таки выход, какое-то движение в первой половине дня будет в район 91-97. Вот сюда вот к этому значению. Опять же, здесь пробой 91,3, 91.25 вот этого диапазона приведет к тому, что развивается движение в район 90,7. Но на текущий момент у нас двойное донышко. Двойное донышко — это первый шаг сюда и второй шаг сюда. Так, друзья, далее VIX, дневной таймфрейм. Сейчас очень интересная ситуация. Вчера пробили 19,5. И если он в этом положении удерживается, то завтра или в понедельник развивается уже более основательное движение. Цель его будет первое в район 17. Но такое, я думаю, сейчас все-таки менее вероятно, чем коррекционный отскок, хотя бы вот сюда, куда-то на 22. Так, друзья, далее нефть, Brent, дневной таймфрейм. Но здесь ключевой диапазон, который находится в районе сильного уровня 66.25, он не пробит. Если ориентироваться на недельки и на месячные таймфреймы, то, конечно, у нас по нефти наступил разворот и ожидается коррекционный откат, весьма существенный. Но вот пока пробоя вот этого нету, то все эти движения будут выкупаться, и она будет отскакивать и идти наверх, с моей точки зрения. Сейчас на текущий момент вполне здесь созрел коррекционный отскок на 70. Если переходить на часовик, у нас есть вот этот волшебный уровень 67.35, 67. Соответственно, если в ближайшее время мы этот уровень не пробиваем, то уже сегодня либо завтра нас ждет коррекционный отскок, цель которого 69. Так, далее золото. По золоту у нас пошел восходящий тренд. Теперь речь идет о том, во-первых, о закреплении 17.51, 17.54 и потом пробитии 17.66. Вот этот уровень, если он пробивается и оно здесь начинает торговаться, то это будет с высокой степенью вероятности означать, что разовьется дальнейшее движение вплоть до 1953. Так, часовик у нас указывает на то, что коррекционное движение, которое вот здесь развилось, оно сейчас в принципе может дойти на 1742-1744, вот сюда вот. Если здесь мы не получаем пробитие 1741, то у нас весь этот коррекционный откат будет выкупаться, и отсюда пойдет дальнейшее движение на 1766. Если здесь все-таки возникает пробой, то его как минимум
завернут, откатиться на 1725, вот сюда вот. И в том случае, если не будет пробоя 1721, оно опять же будет откупаться и уходить наверх. Но вот если пробой 1721 уже возникает здесь, это будет говорить о том, что вот это все движение с набором позиций, оно завершилось. И золото начнет пикировать на 1700. Так, друзья, далее серебро, 4-часовой таймфрейм. Здесь картина более сильная, с моей точки зрения, в отличие от золота. И если у нас не возникает коррекционного отката с пробитием 25.85, вот этого диапазончика, то вот это все движение, оно ведет сначала на 27, а потом в район 28,2. Так, друзья, далее евро-доллар. Ситуация здесь очень интересная. Вот в самое ближайшее время здесь будет ясность. Если пробивается 1,1935, 1932, то нас ждет отсюда движение, первая цель которого будет 1,1883. Если вот этот пробой сейчас в ближайшие часы не формируется, то здесь у нас реализуется движение. Цель этого движения сходить на 1,2083. Вот сюда вот. В 11 часов по Москве начинается движение от ЕЦБ. И, соответственно, будет ясность в части того, пробьет, не пробьет здесь уровень. И если уровень не пробивается, нас ждет рост евро к доллару. Ну, хотя бы сюда 20.83. Так, друзья, далее рубль-доллар, USD Tomorrow, недельный таймфрейм. Ну, смотрите, вчера вот этот ужас понагнали, там, с тем, что санкции будут в ближайшие дни и так далее. Но на самом деле рубль никто из диапазона особо сильно укрепляться на такой нефти и не выпускал. Поэтому здесь, по сути, это может просто трактоваться как набор позиций в валюте. И любая новость, которая выходит, она вызывает подобный резонанс. Так, ну вот дневной таймфрейм. Здесь у нас продолжается на сегодня восходящее движение доллара. По сути, вот то, что мы вышли из этого диапазона, следующий диапазон, который 73.65 в районе этого значения, следующая цель находится в районе 74.1. Вот если здесь происходит пробой на объеме, или же начинается консолидация, то весьма вероятно отсюда у нас на сегодня, на завтра будет цель движения уже вот этот оранжевый уровень, который 75,3. Переходя к часовому таймфрейму, сейчас все движение рубль-доллар сосредоточено в диапазоне, нижняя граница диапазона 73,6 и, соответственно, верхняя граница 74,15. Сейчас, судя по всему, идет движение потестить верхнюю границу. Если здесь не будет пробоя, то возникает коррекционный отбой и колебания в этом диапазоне консолидационно. Если сейчас все-таки это движение наверх развития не получает, то нас ждет пробой вот этого значения, вот этого диапазона и движение рубль-доллар, цель которого будет 73,3. Такой сценарий возможен, но он на текущий момент, с моей точки зрения, менее вероятен, чем колебательное движение пока вот в этом диапазоне. Посмотрим, что будет при подходе на 74.1. Если здесь возникает пробой, тогда надо будет посмотреть и подумать, получит или нет этот пробой свое развитие. Так, друзья, далее евро-рубль, дневной таймфрейм. Ну, смотрите, здесь от донышка отбились, которое уже было здесь заготовлено, обозначено. На текущий момент движение рубль-доллар — это диапазон 87, 79, 88,3. Как только возникает пробой на объеме 88,4, очень быстро полетит сначала тестить вот этот уровень 88,8 и потом переходить, торговаться для начала в диапазон 88,8, 89,6, вот сюда вот. Если переходить на часовик, то у нас здесь сформировалась разворотная формация, и цель этой разворотной формации в случае пробития 87,6, 87,55 сформировать движение, цель которого будет 8,6, 8,6, вот сюда вот. Если здесь пробой в ближайшие часы не происходит, то мы отсюда двинемся наверх, и цель этого наверх будет сначала пробить 88,4 и потом сходить потестить 88,8, вот сюда вот.
Так, друзья, далее российские акции. Давайте рассмотрим Сбербанк, 4-часовой таймфрейм. Ну, смотрите, по Сберу я вот вчера то, что писал в Telegram, оно сохраняет свою силу. Сейчас я буду присматриваться, возможно, я буду сегодня заниматься Сбером, а не долларом. Ну, то есть, если происходит удержание, не будет устойчивого пробития 279, у нас отсюда сформируется коррекционный отскок на 290. Если здесь возникает пробой, то мы улетаем тестировать вот этот диапазон 273,5. Вчерашняя структура сделок по Сбербанку, несмотря на то, что был очень мощный пролив, указывает на то, что весьма вероятен коррекционный отскок. И это, скорее всего, будет сегодня либо завтра. Вот. Но здесь тоже такой момент. Пробитие вот этого уровня 279, с моей точки зрения, оно вызовет более сильное движение вниз. Кто там что накупал, я не знаю, что они с этим будут делать. Может быть, они оставят до лучших времен, может быть, они будут мелкими партиями отливать. Так, друзья, далее Норильский никель. Там масса новостей по Норильскому никелю выходит. Медийные ресурсы непрерывно трубят о том, что там то одно сделали, то другое пообещали и так далее. Ну, то есть видно, что компания, она активно борется с создавшейся ситуацией и предпринимает все возможные меры. Это всегда позитив. Потому что когда делается все возможное, все зависящее, оно все равно в конечном счете приводит к позитивному результату. Ну, смотрите, сейчас на текущий момент вот этот диапазон, этот уровень, он успешно удерживается, вообще даже без всяких намеков на его пробитие. Если эта ситуация продолжается, то в самые ближайшие дни, сегодня, завтра, ну на следующей неделе нас ждет отсюда коррекционный отскок. Цель этого отскока движение 24200. Ключевой момент пробития 24500. Как только это возникает, соответственно, у нас есть мощнейшая цель движения 26800. Вот. Но если этот диапазон будет взят, движение вниз может быть очень быстрым и стремительным. Касательно ситуации с шахтами. Там что затоплено, что будет не затоплено, что будет восстановлено. Ну, понимаете, там вопрос, он связан с профессиональной деятельностью людей, которые занимаются горным делом, шахтами и так далее. То есть точно сказать, наверное, сейчас никто не может, сколько шахты будут простаивать и как быстро они будут восстановлены. С точки зрения технических формаций, я вижу, что вот здесь есть уровень, который очень активно сопротивляется движению. Возможно, кто-то что-то знает или кто-то проводит спиритические сеансы и предсказывает будущее. И на текущий момент более вероятно, что отсюда будет отбой и либо консолидация, либо движение наверх. Вот. Но мы с вами не маги, и поэтому в случае пробития этого диапазона, я думаю, наиболее целесообразно делать ставку на дальнейшее движение вниз. Так, друзья, далее Газпром, 4-часовой таймфрейм. Ну вот смотрите, первый уровень 229 пробили, но более глубокий уровень 227 на текущий момент устоял. Это очень хорошо. Это очень хорошо, потому что если он сегодня будет не пробит, не взят, то у нас по аналогии с Сбером сегодня-завтра разовьется коррекционный отскок, цель которого 235. Пробитие этого уровня уводит его тестировать 221-220. Друзья, ключевые инструменты. Все, спасибо за внимание.